Всем привет, с вами я, Евелена Ткаска, сегодня я покажу свой для плетения всяких при... э... подделок. А да, почему такой высокий? Пушка у меня плюс тут трехэтажная коробка, там с пупырышками резинки, тут у меня всякие принадлежности, тут мои изделия и станок, которыми я редко пользуюсь. Вот. Давайте же я вам покажу. Только. Светлым, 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 фуни. здесь. Да, вот. Вот так вот это все выглядит. На светлом фоне. раньше у меня было все вот так. Помните, я показывала вам а, трехэтажную коробку, набор обзора коробки? <coughs> здесь чуть-чуть проболел. Так, давайте уже это все сделаем. Подождите секундочку по полочкам надо раскласть. Ну, тут у меня ничего особенного такого нет. Тут у меня обычные резинки, тут двухцветные и прозрачные. Ну, чуть, -чуть с пупырышками. когда-то я перекладывала. Снала олень, потом сюда переложила. Там чуть-чуть старые мои резинки. Вот. Тут мы разобрались уже. Тут закрывашки такие. Это коробка с изделиями. Ну, без изделий. Короче, там пупырчатые резинки. Помните, я вам показывала? Вот пупырчатые. Там ну, пупырышки. Вот видите, вот тут пупырышки. Вот уже слетели эти крючки. Да ничего. Мне будет. Сейчас я закрою, ребят. Просто мне неудобно туда держать и закрывать. А планшет у меня не модный. Не модный. Ну вот, я закрыла. Дальше у меня такая вот купа. Как обычно. Это мой желтый фиговый станок. Я на нем редко плету. Но еле у меня что-то получится. Дальше у меня тут коробка с моими изделиями. Конечно, я покажу. Тут у меня мои украшения. Также у меня еще есть два украшения. Это медальон мне друг подарил. И, конечно же, сердечко. Я вам покажу, как оно плетется. Такие бусы. Дальше браслет дружбы. Это мы с Катей такие себе сделали. Дальше это я у друга спряла. Браслет, браслет. это подружка мне подарила, я тоже и подарила. Это у меня должен быть хомяк. Но он мне не вышел. Я не знаю, как это произошло. Дальше это у меня помпон. Это не кадрофиш, это помпон. Даже отличается. Дальше это мой пупырчатый браслет тоже браслет. Тут изделия всякие там. Сумочка. Ну, великанская шляпа. Я еще покажу, как она получится. Она почти что так сама, как корзинка. Дальше этот цветок. Хотела спросить, как флаг Украины, но не вышло. Змея, которая у меня не вышла. А вы, а которая змея вышла, я подарила Фреду и Тимур. Конечно же. Так, дальше у меня Такая сумочка. Ну, дальше там а, сумочка. Ну, подарок, подделка. Тут у меня такая сумма Ну и дальше там двойные браслеты и, конечно же, морковка. Да, вы спросите, зачем я сделала про морковку? Затем... Я люблю морковку. Я взяла морковку. Ну, которая получилась я по своему способу. Не, никаких не знаю. Так. Что с ними это? Надо еще аккуратно закрыть, ребят. Извините. что, я все время такая шлендра? Да блин, почему ты оставляешь что-то такое? Закрываешь, закрывай Ну, мне неудобно. Думаю, вы поняли. Вот тут. Надо чуть ногой своей. Тут у меня самое первое, что в глаза попадается, это два таких станка. Конечно же, четыре. А, у... конечно же, у меня их таких четыре, только два у бабушки я оставил. У меня у бабушки еще есть пятинец, которые принесу. Дальше тут у меня интересненькое кое-что. Да, ну, не сильно такое. Тут у меня находится... Тут, короче, у меня находятся эти крючки специально для плетения. Извините за темный свет. А тут у меня рогатки. Mm -hmm. Mm -hmm. Готово. Дальше тут у меня украшения для браслетов. Обнизу у меня бусинки. Ну, конечно же, я вам не покажу. Это у меня бабочка. Елочка. Снова бабочка. Бантик. Это у меня попугай, ну, там такое. Конечно же, сердечко. Сердечко еще одно. Ну, дальше там у меня, как видите, бусинки всякие там такое. Дальше я показывать не буду. Там еще цветочек был. Я думаю, все заметили. Дальше у меня тут... У меня тут специальные крючки. Сейчас вам покажу. Мы уже все догадались, что... Мне их тяжело, конечно же, тут хранить, ну что поделаешь. И на этом было все. Спасибо за просмотр, палец вверх, подписка на мой канал, ну вверху. Надеюсь, я правильно показываю пальцем. Пушка я не знаю, пушка. И всем чао какао! Не забывайте пальчики вверх, подписка на канал, пишите свои там э, комментарии, всякие там такие, и не забывайте меня чао какао.